Итак, первое. Очень важным моментом является подписание меморандума о перемирии между различными политическими силами. Инициатором подписания этого меморандума была служба безопасности Украины, и именно они настояли и действительно провели очень серьезную работу между различными организациями разного политического спектра. Все исключаются возможные формы силового противостояния. Причем эти формы исключаются не только в выяснении отношений на улицах, но в том числе в выяснении отношений, например, в интернете. Кроме этого, была достигнута договоренность, и под этой договоренностью подписались Отказ от надругательства над любыми символами с любой из сторон. Также была достигнута договоренность о том, что в процессе митинга не будут использоваться маски, не будут использоваться дубинки. Самый большой вопрос по поводу того, кто подписал это соглашение. Этот вопрос остается в закрытом режиме. Поскольку очень многие участники этого соглашения, в силу того, что они таким образом где-то, наверное, переступили через свое «я» или через свои какие-то амбиции, попросили их имена и названия их организаций не обнародовать. Со стороны левого лагеря четыре организации. Опять же левого, понятно, да? Со стороны правого три. В последний момент подписание этого меморандума чуть менее сорвали правые. То есть левые уже подписали, а правые сказали, а мы не будем. Но пришлось, так сказать, поговорить э, на понятном языке, и они подписали. Причем, если вы помните мое выступление на 1 плюс 1 в прямом марафоне, я просто правых предупредил, что если вы не привезете мне подписанное соглашение, я прямо в открытом эфире на всю страну скажу, что вы обманщик привезли, прямо доставили в, так сказать, в студию. Вот так вот. Кто не подписал, ну, наверное, кто-то не подписал, но тот, кто не подписал, это, скорее всего, маргиналы, которые никоим образом не влияют на политический процесс. Так, извините, не для прессы, но за каждым идиотом в городе я тоже не собираюсь заняться с меморандумом. И вчера, и позавчера в Днепропетровске было все спокойно. Много было громких слов, но при этом не было палок, масок, драк, столкновений, поджогов, забегов и всего остального. Это то, что касается меморандума. О чем бы я попросил э, вашей помощи, и действительно мы нуждаемся в обнародовании этой информации максимально широко, это ситуации, связанные с вымогательством и мошенничеством от имени чиновников областной государственной администрации. То есть в настоящий момент, кроме различного рода жуликов, которые ходят и рассказывают по городу и по области о том, что они решают какие-то вопросы с назначениями, или они могут поспособствовать, или, пожалуйста, там, несите сюда деньги, мы решим ваш вопрос. Есть однозначно э, ситуации, когда э, пытаются э, не только прикрываться нашим именем, но уже и совершают конкретные противоправные действия. Когда мне звонят из одной из э, райдерж администраций, и говорят, что Борис Альбертович, тут вы оставляли мобильный телефон, с вами председатель хочет связаться, поговорить. Я говорю, давайте телефон. Звоню на тот номер, который передали. На том конце провода. Человек мне говорит, здравствуйте. Я говорю, здравствуйте. Он говорит, я Филатов Борис Альбертович. Я ему говорю, я вас слушаю, Борис Альбертович. Он мне говорит, вы знаете, что армию сейчас выводят из Крыма? Я говорю, знаю, нам нужна помощь. Какая помощь? Или материальная, или стройматериальная. Более того, один из так сказать, ретивых начальников успел перечислить 25 тысяч гривен. Счета уже установлены, установлены люди, кто этим занимается. В настоящий момент возбуждено уже уголовное дело. У меня большая к вам просьба. То есть, пожалуйста, доведите до сведения общественности, что ни один из действующих чиновников областной государственной администрации не занимается тем, что просит о материальной помощи кого-либо из субъектов предпринимательской деятельности, районных государственных администраций, фермеров, активистов, общественных организаций. То есть любая такая просьба от нашего имени является провокацией и мошенничеством. По назначениям. Самый болезненный вопрос, о котором нас постоянно спрашивают, это вопрос с назначением начальника отдела. Когда э, с ее стороны прозвучал тезис о том, что она профессионал и 14 лет находится на этой должности, ей было сказано, что мы никоим образом ее профессионализм не подвергаем сомнению, но ее фигура вызывает огромное отторжение у всех. И было предложено, что эта должность, когда освободится, она как профессионал может принять участие в конкурсе на замещение вакантной должности на что гражданка сказала, что это ее игра, и положила заявление о том, что она идет в декретный отпуск. Но так получилось, что в субботу уже было возбуждено уголовное дело, в которое эта гражданка является одним из основных фигурантов. Кроме того, мы в настоящий момент проводим конкретный и достаточно обширный аудит всех злоупотреблений в медицинской сфере. В городе есть частная клиника семейной медицины, которая закупила у компании Ташиба МРТ аппарат с полной, так сказать, программным обеспечением за 12 миллионов гривен. Чиновники облздраводела у той же самой компании закупили аппарат МРТ без программного обеспечения, то есть аппарат абсолютно пустой, на котором можно смотреть только кости за 19 миллионов гривен. В настоящий момент и компания Ташиба, и другие поставщики медицинского оборудования из Германии, все находятся здесь, объясняют, каким образом вообще все это происходило. На этой неделе мы собираемся запускать так называемый электронный модуль педагогической аттестации. До нашего прихода в этой области Происходили не совсем хорошие вещи, когда за переаттестацию учителя брали 100 или 150 гривен, в зависимости от того, из города он или из района. Для того, чтобы избежать эти злоупотребления, мы вводим прямо сейчас этот электронный модуль педагогической аттестации, и каждый учитель может зайти в интернет и заполнить этот модуль и переаттестоваться бесплатно и дистанционно. Что касается кадровых назначений мы еще вели такую практику, когда условно политическая партия приходит и рекомендует какого-то человека, мы требуем от этой партии дать за него письменную гарантию, где эта партия берет за этого человека однозначно на себя политическую ответственность. Мы хотим сейчас объявить конкурс на замещение вакантных должностей целого ряда территориальных органов. Это 14 персоналей. То есть мы не хотим их назначать в закрытом куларном режиме. Еще один вопрос, который очень сильно волнует общественность, и хотелось бы по поводу него также дать свои комментарии, это так называемое дело о 96 объектах коммунальной собственности. Однозначно могу сказать так, что в результате многочисленных перепродаж эта собственность ушла на добросовестных приобретателей. И мы прекрасно, как люди, обладающие юридическим образованием и опытом определенным, понимаем, что если мы будем пытаться за них судиться, это будет достаточно долго и может быть малоэффективно. Поэтому в настоящий момент мы провели достаточно доброжелательные переговоры с людьми, которые причастны к отчуждению этой собственности. И они дали нам все гарантии, что на этой неделе они добровольно вернут эту собственность назад в коммунальное хозяйство. И я думаю, что нам удастся до конца этой недели или максимум до конца следующей недели все эти 96 объектов в добровольном порядке вернуть. Ну, знаете так, люди ошиблись, им указали на их ошибки и они, в принципе, наверное, пошли на диалог. Понятно, да? Каким образом мы достигли этого диалога, я комментировать не хочу. До сих продолжается сильный тиск с боку партии регионов на представителей Вплоть до того, що директорів шкіл досі нахиляють так само, як нахиляли на створення організацій, вчителів так само з медиками. Проводиться виховна робота, де говориться про те, що нинішня влада не є легітимною, і тому не треба розслаблятися. Скоро, як то кажуть, наші повернуться і все буде по старому. Що облдержадміністрація планує з цього приводу робити? По поводу наші повернуться, наші для начала пусть є зберуть, потім опиляться з містом, де вони зберуть з'їзд, і потім пусть опиляться з лідером. Потому что они не знают, где они будут собираться, когда они будут собираться, и кто ими будет командовать. Вот когда они определятся с этими тремя вопросами, потом они уже будут ходить и говорить, что они вернутся. На следующей неделе я готов встретиться с общественностью и учителями и все эти вопросы обсудить в режиме живого диалога. А наши пусть возвращаются, и никто не запрещает, главное, чтобы они были с помощью.